Коклюш – это детская болезнь? К сожалению, нет. Сейчас этой инфекцией болеют и многие взрослые. Вызывает эту инфекцию бактерия Bordetella pertussis. Начинается все как легкое ОРВИ, могут быть повышение температуры и незначительные катаральные явления, но остается длительный мучительный кашель, который нарушает качество жизни. Доктор, так я привит в детстве от всех болезней? Нет, к сожалению, иммунитет от перенесенной инфекции или от вакцинации нестойкий и требуется ревакцинация.